Проработав за этой клавиатурой около 1,5 недели, могу отметить, что мне не очень понравилась эта клавиатура в рабочих задачах, исходя из того, что у нее сохраняется стандартный layout, пускай это ELS формат, все еще как спид-клавиатуру полноценно использовать ее не получается, это не слишком удобно, расстояние до клавиш слишком большое, неравномерное, также не хватает ортолинейности, хоть я и обладаю слепой печатью даже на стандартном лейауте клавиатуры, на котором есть расстояние между рядами клавиш, и это было все равно очень неудобно. Также, поскольку я совершенно не ожидал увидеть в этой клавиатуре какие-то игровые функции типа снаптапа и изменения частоты опроса и debounce time, то на мое удивление, для игр эта клавиатура вполне себе